думаешь, мое небытие порадует его? Стану ли я? Как же мне одолеть этих чудовищ? Отец может велеть что угодно, но я не воин. Ты должен ловить скорпионов, мальчик. Что? Тоже будешь меня поучать? Извини. Я просто устал от споров с отцом. И от этих его испытаний. Я не хочу идти по его стопам, Нэп. Баек, ты хочешь выбрать сам. Расскажи, ради чего ты рискуешь жизнью? Чтобы стать мужчиной. Принять свое предназначение. Я ищу символы. Силы, защиты, власти. Ха, все это сказки и чепуха. Но ты не перечишь ему. Хоть это и грозит забвением. Может, я помогу тебе? И кем тогда буду я? Трусом? Позором? А, нет. Это не единственный способ стать мужчиной. Мой сын знал бы это. Клянусь светом, Ра, ты прав, Баек. Встретимся к северу отсюда. Могучий символ силы. Удалось? Ты добыл кровь? Страшно было. Бросить вызов опасному врагу, не зная, выживешь или умрешь. Ты боек на слова. Думаешь? Я мечтаю однажды стать песцом. А твой отец знает? Могучий воитель. Наследник, ставший песцом, позор для него. Он хотел бы, чтобы ты был хорошим сыном. Что теперь нам предстоит? Добыть символ защиты. Мы должны выкрасть Анг из пещер храбрых. Сочтут ли это святотатством в царстве мертвых? Я найду его и вернусь к тебе. Как добудешь его? Ищи меня у входа в пещеры. Украсть символ жизни из рук мертвых. Ты любишь иронию, отец.
работает. Небезопасно. Древний знак жизни и защиты. Отец Сетны хотел преподать ему урок мужества. Защищай близких.
конец. Он такой маленький? Наверное, было непросто. Вокруг истошно кричали духи павших, да? А их ледяные пальцы сжимали твое горло? У тебя богатое воображение. Мое благословение и проклятие. Что будет после испытаний? Я поговорю с отцом. Но станет ли он слушать? Будь настойчив и силен. Он поймет. Осталось только заполучить бороду со статуей фараона. Ты найдешь ее в пустыне. Символ могущества борода? С бородой. Вчерашний мальчик становится мужчиной. Буду ждать тебя у святилища Харсиси. Хочу отрастить бороду. Интересно, она тоже будет рыжая? Стража Шакала есть борода. Говорят, сила мужчины в его бороде. А я дал айсбит. Что отец Сетны будет с этим делать? Ветер прибивается, ветер. Хорошо, и песок. Рамзес Великий, хранитель гармонии и равновесия. Отец мой, твоя воля исполнена, и я здесь. Но я не пойду за тобой. Свой путь я выберу сам. С тобой, мой сын. Ты не лев, что ведет за собой стадо овец, Баек. Но их судьбы выковываются в твоем пламени.
обрети покой.